Всем привет, друзья, с вами Геймер Тим, мы продолжаем играть в Метель. Сегодня я сделаю с вами секретную концовочку. Да. Так, разработчик нам дал подсказку, что у нас просит какой-то другой персонаж. Так, это мы все дело видели. Так, нам нужен специальный рычаг. И говорят, что в этой версии есть два лифта. Первый лифт, я знаю, что он находится вот там вот. А второй лифт я хз где находится. Так, ну давайте все это дело будем делать. Так. Так. Отлично. Нужно поскорее найти выход. Так, нам нужно дверную ручку. Так. Так, тут ее нету. Тут тоже ее нету. Так, где же она? Давайте ее найдем уже. Вот тут ее нету. Тут тоже ее нет. А где же она тогда? А, вот, наверное, вот тут вот. Да. Интересно, пароль прежний остался. В прошлый раз у нас пароль был 256. Да блин, да что ж ты делаешь-то, а? Алло. Что игра у меня залагала? Ну ладно. 256. В прошлом пароль был такой. Так, открыли. Супер. О, вот она здесь была. Нормально. Закрываем за собой. Отличненько. Так, нам нужен специальный рычаг. Поставить вот, не знаю куда. А, вот сюда нам надо. В этот ящик. И маньяк его отнесет вот туда. К этому другому персонажу. Блин. Ну где же этот специальный рычаг? Такс. Блин. А, нам надо лом. Блин, а где лом? Что-то я уже не знаю, где лом. Тут его нету. Блински. Камон. Где же этот лом? Может, он где-то в холодильнике заныкан? Нет, его нету. Блински. Куда его заныкали? Игра, ты издеваешься? Здесь его нету. Ну и здесь тоже. Блински, что-то... А, вот он. Так, нам надо с помощью лома сломать лед. Отлично. И теперь, друзья, что мы должны сейчас с вами сделать? Быстренько пойти за рычагом, поставить его в ящик, пойти к себе. Давайте. На счет 3. 1, 2, 3. Поехали. Так. Блински. А, все, давайте. Поехали. Давай. Я уже... Да побыстрее. Все, поехали. Отлично. Так, берем этот рычаг. Быстрее. 13 секунд. Черт. Я сейчас не успею просто. Там все закрыто. Ага, нормально. Надеюсь, он ничего не заметил. Фух, я успел. Так, надеюсь, тут все закрыто, да? Да, все на месте. Блин, уже не пали. Так, не пали меня. ПЖ. Не, там никого не было. Блин, не пали. Фух, вроде все на месте. Ага, смотрите на эту сценку. Он отнесет к другому персонажу. И другой персонаж нас должен спасти вот там вот. Что-то у меня язык заплетается. Так, мы сейчас выйдем, маньяк нас не спалит. О, видите? Ничего не происходит. Так, мы эту дверь не закрываем, ни в коем случае.
Если мы закроем, маньяк нас спалит. Поэтому мы это не трогаем. Так, что же дальше делать? Что же дальше делать? Я уже запутался. Нам надо за ножницы сходить. Так. Плоскогубцы. Тут. Блин, вот. Так, это все дело надо сделать. Отлично. Вот тут уже ножницы. Отличненько. Так, нам сюда надо. Блин, где капкана? Надо быть осторожным. Так, что-то мешает. Ну вот, я открыл. Так, нам надо сейчас убрать этот горячий пар, но нам надо ведро. Быстрее это все надо дело сделать. Так. Это все дело нам надо сделать. Ага. Идут тянуть. В смысле? Я воду не наполнил. Я совсем забыл. Так, тут нигде нету капкана. Вот там есть. Такс. Ну, давай уже. Быстрее это все дело закрыл. Так, все. Не-не-не, мы не трогаем эту дверь. Я совсем уже забыл. Так. Все. Берем масленку. Отлично. Теперь надо его наполнить маслом. Так, за собой закрываем обязательно. Вот эту дверь не трогаем. Так, масленка на... вот тут наполним. Все. И теперь с помощью масленки, вы уже знаете, что надо с помощью него сделать. Исправить этот вентиль. Да, все. Нормально. Теперь там горячего пара нет. Нам сейчас надо предохранитель. Предохранитель находится, наверное, здесь. Нет? Во. Блин, он сейчас придет сюда. Быстрее идем к себе. Чтобы он нас больше не спалил. Так. Давай уже, дурак, иди. Друзья, вы заметили, что тут в календаре написано 2012 год? А у Алана было написано 2013. Значит, нас не спасет Алан. Нас спасет другой персонаж. Кто же это? Вопрос. Такс. Пожи, не пали. Не пали. Иди к себе. Нет, там никого не было. Фух, я уже думал, что он что-то скажет. Такс. Нам надо поставить предохранитель вот сюда, но оно закрыто. Но ключи я знаю, где находятся. Ключи они не здесь. Не, я знаю где. Точно, я вспомнил. Так, тут капкана нет. Фу. Они вот тут находятся. И мы идем, открываем этот щиток и вставляем туда этот предохранитель, да. И все, нормальненько. Теперь мы должны активировать лифт, и все, друзья. Должна быть секретная концовочка. Так, 24 вольта. Все. И... это открываем, все. И это мы... Все. Так, надо это взять. Эту штучку, это надо взять, точнее. Раствор. Блин, боже, не пали. Так, с эту дверь уже закрываем на этот раз. И все. Должна быть секретная концовочка. Давай, маньяк. Посмотрите. Кто это там шумит? Офигеть! Реально рабочая. Мы сейчас должны туда пойти. Так, маньяк, иди наверх. Юкарный бабай, давайте. Похоже, я здесь не единственная жертва этого. Новый диалог, офигеть!
Я в шоке. А ну живо открывай дверь. Ё-моё. Позвать на помощь. Это Я просто буду жесть. сильно. Я сейчас в таком афиге. Заперто с другой стороны. Камон. Не понял. Давай отмычкой. Заперто с другой стороны. Блински. Ё-моё. Ага! Где ты, черт возьми? Блин, да ты открой. Да маньяк сейчас нас убьет. Ах ты, тварь! Это из-за тебя! Ой, черт, он нас спалил. Да быстрее, ты дурачок. Нужно сваливать через канализацию, Ну вот пока он не вернулся канализация. обратно. Да ты быстрее. Маньяк прям жестко злится. Да ты быстрее. Кто-нибудь помогите! Погоди, сейчас открою. Офигеть. Бегу. Ой, черт. Я уже думала, не выберусь отсюда. Это кто Скорее такой? бежим подальше от этого места. Это кто такой, блин? Друзья. Это Максим. Это Максим. Я в шоке. Вы видите у него шапку? Это тот самый челик, который нам написал в первой главе. Я сейчас в шоке, друзья. Интересно, когда мы его спасем? В первой главе это Максима не будет там? В следующем ролике мы это увидим. Так, пройдем уже. Сбежали от маньяка. Все. Ну что ж, друзья, вот такое вот у нас видео получилось. Мы сделали с вами секретную концовочку. Обязательно поставьте лайк и подпишитесь на мой канал, если вам, конечно, не сложно. Ну а на этом все. Всем удачи. Всем пока-пока.